В эфире телеканала БТБ выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. Президент Петр Порошенко встретил самолет военно-воздушных сил Украины, в котором находились 145 граждан нашей страны, освобожденных из плена террористов. Встреча состоялась утром в 4.45 на Васильсковском аэродроме глава государства поприветствовал освобожденных на родной земле это бойцы из разных подразделений вооруженных сил украины нацгвардии батальонов миротворец донбасс других добровольческих подразделений и волонтеры которые помогали военным все они находились в плену от нескольких недель до нескольких месяцев переговоры об их освобождении велись в течение длительного времени с аэродрома ребят доставили в теплое помещение в василькове оттуда они поедут по домам Наконец этот день настал. К сожалению, пока не все вернулись. Завтра прибудут еще четверо наших собратьев. Но мы будем искать и находить каждого и никого не оставим. Государство будет сражаться за каждого своего верного сына. Сегодня нашу радость разделяют тысячи и тысячи украинцев, которые смотрят нас по телевидению и искренне радуются, что наконец после долгих дней, недель и месяцев вы вернулись домой, не сломавшись и не изменив крепко держа боевой дух, продемонстрировав лучшие качества украинского воина. Наикращие якости украинского воина. Батальон Донбасс. Ну, приятно, что нас встретил президент. Спасибо за то, что сделали для нашего освобождения. И мы надеемся, что наших товарищей, которые там еще остались в плену, один из человек тоже в ближайшем времени освободят. Обмен пленными на Донбассе поприветствовал председатель ОБСЕ Дидье Бурхальтер. Он отметил, что это первый шаг на пути к мирному урегулированию ситуации. Председатель ОБСЕ ожидает очередного заседания трехсторонней переговорной группы в Минске. Этот вопрос не терпит отсрочек, а заявил дипломат и добавил, что хотя запланированная на 26 декабря встреча так и не состоялась, можно отметить явный прогресс в деятельности переговорной группы. Свидетельством этого является освобождение обеими сторонами заложников и пленных. Кроме того, Бурхальтер призвал немедленно возобновить переговоры по урегулированию ситуации на Донбассе. В Херсоне обезврежено взрывное устройство, обнаруженное на улице рядом с пунктом обмена валют, где от взрыва погиб мужчина. Об этом сообщает пресс-служба местного управления МВД. Напомню, сегодня в центре Херсона прогремело два мощных взрыва. Один произошел в обменном пункте на углу улиц Потемкинская и Белинского, другой около магазина. На месте происшествия работает оперативная группа СБУ. Как сообщают очевидцы, в обменный пункт зашел мужчина и пригрозил его взорвать, если ему не выдадут на руки деньги. Также он пригрозил, что взорвет коробку на улице. Деньги ему не выдали, и на мужчине взорвался жилет. Он погиб. Коробку, которая была на улице, саперы обезвредили. Это был муляж без взрывчатки. У другого подрывника с собой был рюкзак. Именно он и взорвался. Преступник погиб на месте. Милиция выясняет обстоятельства происшествия. Тем временем Одесская милиция устанавливает все обстоятельства мощного взрыва, который прогремел рано утром на улице Сигецкой, в результате чего погиб один человек. По данным правоохранителей, взрывное устройство сработало во время транспортировки. Его нес мужчина до 45 лет. Впоследствии он погиб. По словам очевидцев, взрыв был такой силы, что в соседних домах вылетели стекла. Об этом сообщил начальник отдела по связям с общественностью Главного управления МВД Украины в Одесской области Владимир Шаблиенко. Личность погибшего на данный момент не установлена. Напомню, это не первый такой инцидент в Одессе. В городе уже произошла серия из трех взрывов. До сегодняшнего дня пострадавших не было. По факту обстрела дома городского головы Львова Андрея Садового открыто уголовное производство по статье «Теракт». Его объединят с предыдущим. Об этом сообщил заместитель начальника Львовского городского управления внутренних дел Павел Герасим. Напомню, дом Андрея Садового вновь обстреляли из противотанкового гранатомета. Инцидент произошел в 20.45. Выстрел был направлен в стену, взрывной волной и осколками выбиты все окна на первом этаже и повреждена крыша. На месте обнаружен хвост и снаряда «Муха». Сейчас дом семьи Садовых круглосуточно охраняют представители госслужбы охраны. За сутки в зоне антитеррористической операции ранены трое украинских военных. Погибших нет, сообщил спикер АТО Андрей Лысенко. По его словам, в данное время террористы затягивают переговоры и осуществляют отдельные провокации. Кроме того, происходит доукомплектование подразделений боевиков, накопление запасов вооружения, военной техники, боеприпасов и материально-технических средств, которые завозятся с территории России. К тому же продолжается обустройство вражеской инфраструктуры. В частности, недалеко от зоны разграничения разворачивается полевые госпитали. Также Андрей Лысенко подчеркнул, что не прекращаются попытки вооруженных провокаций против украинских военных, в том числе на донецком и луганском направлениях. В то же время отметил эксперт фактов, применение тяжелого вооружения не зафиксировано. Прекращение железнодорожного и автомобильного сообщения между Украиной и оккупированным Крымом является временной мерой для безопасности мирных граждан в условиях, когда возросла угроза терактов и диверсий, заявил представитель АТО Андрей Лысенко. Напомню, Киев и Минск сегодняшнего дня прекратили железнодорожное сообщение с аннексированным полуостровом в целях безопасности движения. Украинская сторона ограничивает эти маршруты. Кроме того, ввели конвенцию о запрете перевозок ЖД транспортом любых грузов между материковой частью Украины и Крымом. В свою очередь Беларусь отменила поезд Минск-Симферополь по просьбе Киева. Тем временем президент России утвердил новую военную доктрину в связи с отменой внеблокового статуса Украины. Соответствующий указ опубликован на сайте Кремля. Согласно документу, НАТО будет наращивать наступательный потенциал возле российско-украинской границы. Москва расценивает это как внешнюю военную опасность. Также в Кремле заявляют, что изменения в документ решили внести из-за так называемых угроз для России, которые появились после событий в Украине. В документе говорится и о так называемых терроризмах территориальных претензиях к Федерации, вмешательстве в ее внутренние дела. Выступая перед коллегией Минобороны, Путин поставил задачу к 2021 году полностью перевести на современное вооружение ядерные силы наземного базирования и модернизировать весь парк стратегических бомбардировщиков. Шесть грузовых автомобилей с гуманитарной помощью от украинской власти утром отправились из Краматорска в села Альховатка, Камышеваха и Булавинская Донецкой области. Две машины едут в Углегорск и Дебальцево. Об этом сообщил вице-премьер-министр регионального развития, строительства и ЖКХ Геннадий Зубко. По его словам, переговоры относительно безопасной доставки гуманитарки еще продолжаются, но сейчас появилась надежда на то, что продукты питания, товары первой необходимости и даже ели, которые находятся в составе гуманитарного груза, доставят по месту назначения. Курс рубля больше не будет прежним. Об этом заявил министр финансов России Антон Силанов. По его мнению, при цене на нефть в 60 долларов за баррель можно не ждать курса 30 рублей. Прогноз Минфин России на следующий год 51 рубль за доллар. По ценкам ведомства этот курс соответствует платежному балансу с учетом прогнозов оттока и притока капитала. И сейчас Минфин готовит соответствующие поправки в бюджет. Напомню, падение рубля связано со снижением цен на нефть и западными санкциями. Эти действия привели к финансовому кризису в России. Инфляция в стране превысила 10%, а рубль подешевел на 40% за год. К этому времени это вся информация. Оставайтесь с нами. До встречи.